сейчас быстро пробегаем к следующей веранде. Что мы будем делать? Зачем так прятаться? Поверь, детка, то, что мы будем делать, оно того стоит. Обязательно. Ну все, здесь нас точно никто не увидит. Сейчас мы будем разводить настоящий костер. А может, не стоит? Это же двор садика. Да не бойся, костер же маленький.